Привет, друзья! И сегодня наша тема — это амортизаторы. Вот такой вот родной амортизатор стоит. Амортизаторами их, конечно, трудно назвать, потому что это больше пружина, так как амортизаторы на самом деле не дешевые, поэтому производитель заменяет их на пружины, чтобы цена самоката или велосипеда не поднималась. Какая же проблема возникает у нас? Дело в том, что эти амортизаторы не имеют никакой смазки, и в процессе езды попадает туда песок, пыль, влага, начинает все это дело скрипеть. Вот этот скрип, он раздражающий, кайфоломит всю поездку. Чтобы это избежать, можно было, конечно, просто-напросто смазать солидолом всю эту пружину, но дело в том, что туда попадает, опять же таки, песок и пыль, эта смазка превращается в говно. Вроде бы не скрипит, приятно, но оно пачкает все, с чем она прикасается. Это может быть низ брюк, это может быть ваша обувь, это может быть даже пол, на котором стоит самокат, потому что вся эта хрень осыпается, сыпется и оставляет за собой такой своеобразный мусор. Поэтому, чтобы избежать распространения этой грязи, нам нужен защитный кожух на наш амортизатор. Я долго думал, из чего же его можно сделать, и в результате нашел два удивительных материала, из которых можно это сделать. Вы сейчас удивитесь, когда я вам их покажу. Это баночка витаминов аскорбиновой кислоты, которую я купил в аптеке. Она, правда, сейчас чуть-чуть подорожала в связи с коронавирусом, но вообще стоила копейки. И кальций плюс магний. Вот такая баночка с витаминами, которая стоит в пределах $2. А материалы этих баночек нам, собственно говоря, и нужны будут, из которого мы будем делать кожу. Ну, как вы понимаете, нам нужно 2 баночки аскорбиновой кислоты и 2 баночки кальция и магния. И еще я хотел вам рассказать про одного парнишку, у него тоже есть канал на ютубе, я недавно его увидел, он, короче, сделает обзоры про технику, про их ремонты, мотоциклы, автомобили и еще вдобавок делает их тюнинг. В общем, любит выделяться из толпы, поэтому делает все красиво. Мне это понравилось, потому что внутри я где-то такой же сам, как и он. Тоже люблю ремонтировать и люблю выделяться из толпы. Он очень хорошо соображает в электротемах по поводу сборки аккумуляторов, поэтому к нему можно будет обратиться с вопросами по поводу консультации, если вы собираете свой какой-то аккум. Если вы не владеете такими способностями, то можно будет, я так думаю, к нему обратиться и на заказ заказать себе тот аккумулятор, который вам нужен. Зовут этого парня Тимур, ссылка на его канал будет у меня в описании снизу под этим видео. Можете зайти, посмотреть, если вас заинтересует, то, соответственно, можете подписаться. Витаминки вы выкидывать не будете, вы их обязательно скушаете, только постепенно, долго, но баночки нам нужны сейчас, поэтому нам нужно просто-напросто их пересыпать в другие баночки. Например, аскорбиновую кислоту, как подразумевается, что это якобы витамин С, у меня такая... Витамин С был настоящий, я, в принципе, сюда его и пересыплю. И вторая баночка сюда же. Вот теперь эти витаминки можно, как говорится, потихонечку употреблять. Баночка нам это не нужна. А наша баночка, да, она нам пригодится в процессе работы, я вам потом покажу. И то же самое сделаем с витамином кальций и магний. Кстати, эти витамины очень хорошие, рекомендую их, это не реклама. Тоже пересыпаем в другую емкость. И туда же отправляем вторую баночку. Принимаем согласно указаний, которые здесь написано. А что мы будем сделать с баночкой, я обязательно вам дальше покажу. Снимается этот амортизатор очень просто. При помощи ключа на 13 выкручивается вот эта вот гайка. И при помощи шестигранного ключа выкручивается вот этот болт. Вытаскиваем его вот так вот вверх. И снимаем его с этого болта. Теперь, когда мы его сняли, наша задача его разобрать и почистить каждую деталь от этой грязи. Для начала вытаскиваем вот эти вот втулку с шайбой. С этой стороны и с этой стороны. Выкручиваем вот эту вот гайку. Снимаем пружину. Зажимаем поршень и выкручиваем крепление. Вытаскиваем шайбу. И в принципе нам достаточно. Дальше можно не лезть. Вовнутрь там все равно ничего нету. Теперь мы все это дело вытираем, чтобы не было этой говносмазки.
Вот, например, пластиночка уже готова. Втулка с шайбой. Контрагайку, которая крепит пружину. Вот видите, внутри пусто, ничего нету. Вот, собственно, и все. Что касается наших баночек, крышки нам не нужны. Мы их убираем. И потом отрезаем горлышко. В одной баночке и в другой тоже. Это нам не нужно. А вот это остается часть. Сюда заходит как гайка, так и шайба. То же самое делаем со вторым бутыльком. И сюда тоже входит и гайка, и шайба. Но самое главное то, что они входят друг в друга. Следующая наша задача — это вырезать подкрепление. С одной стороны крепление поршня, а с другой стороны крепление втулки. Значит, крышка всегда одевается наверх. Поэтому маленькая часть у нас будет нижняя часть, а большая часть у нас будет вверху. Соответственно, нижняя часть амортизатора — это там, где поршень, и верхняя часть — это там, где у нас втулка. Здесь наша задача, чтобы у нас она проходила сюда. А здесь наша задача, чтобы она проходила сюда. Диаметр поршня у нас 9. И мы здесь просверлим отверстие диаметром 10. Чтобы поршень у нас туда заходил. Что касается этой конструкции, то отметим ширину. Теперь отметим длину. Таким образом у нас появляется вот такой вот квадратик, который мы должны будем вырезать, чтобы у нас вот эта часть сюда попала. Старайтесь отрезать чуть-чуть поменьше, а потом, если что-то, можно ее доработать и подрезать больше. Входит, идеально подошла. Теперь пойдем под воду и смоем вот эти вот все наклейки, которые здесь есть. Берем щетку бэушную и смываем все эти наклейки. Первый амортизатор я покрасил в черный цвет. Вот такой вот краской из баллончика. Но черный цвет — это не мой цвет. Он смотрится, конечно, красиво, но мне хочется с понтами, поэтому я решил его покрасить в красный цвет. И вот вам на примере буду показывать красный, потому что тот, который я покрасил в черный, я буду перекрашивать в красный. А красный, мне кажется, будет чуть-чуть смотреться броско. Я очень люблю такие вещи, которые смотрятся броско. Вы можете вообще не красить, можете покрасить свой цвет. Здесь, как говорится, на вкус и цвет товарищей нет. Каждый делает то, что ему нравится. Тем более на колесах стоят красные тормоза, которые будут очень классно сочетаться с моими амортизаторами красного цвета. Если вы все-таки решили покрасить так же, как я, свой кожух в какой-то цвет, то перед началом вам нужно протереть их растворителем. Делать надо это очень быстро, потому что растворитель разъедает этот корпус, если долго держать. Вот как мы видим, очень хорошо идет очищение. Ну, теперь можно приступить к покраске. Ну, вот когда готово, подождем, чтобы она высохла 24 часа.
После того, когда наши запчасти высохли, можем приступить и к их сборке. И также не забываем их смазывать. Я смазываю таким вот солидолом. Для начала я смазываю внутреннюю поверхность колпачка, который идет у нас с отверстием. Смазываю дно и стенки. Далее смазываю шайбу. И опускаем ее туда внутрь. Закручиваю патрубок и смазываем его поверхность тоже. Опускаем его в то отверстие, которое у нас есть. Зажимаем шток пассатижами и закручиваем крепление. Теперь смазываем пружину. Смазываем ее как внутри, так и снаружи. Опускаем внутрь патрубка. Берем гайку и тоже ее обмазываем. Теперь наша задача ее прикрутить. Затягиваем пружину до нужного нашего состояния. Я делаю так, чтобы у меня осталось тут буквально 2 витка. Потому что если сильно затянуть пружину, то в принципе ее и не ощущается потом в процессе работы. Ну и последний финал, это просто надеть колпачок. Но предварительно, опять же таки, мы смажем теперь вот эту часть самой гайки. И конечно же смажем сам колпачок внутри. Ну, теперь, когда готово, мы просто берем его, одеваем на наше крепление. Вытираем остатки солидола. Ну, теперь мы можем ставить наши втулки с нашими пластмассовыми шайбами. Конечно, их тоже надо смазать солидолом. Смазываем внутри. Втулку тоже смазываем внутри. Одеваем на одну сторону и на вторую сторону. То же самое проделаем со вторым концом. Вот, в принципе, наш амортизатор теперь полностью готов. И можно его устанавливать на колесо. Сначала надеваем на болт нижнюю часть. Затем приподнимаем колесо. И вставляем в пазы верхнюю часть. Затем ключиком выравниваем отверстие и вставляем туда болт. С этой стороны вставляем гайку на 13 и продолжаем закручивать. Здесь гаечка, она тоже на 13 нет. Таким же образом ставим и второй амортизатор. Ну все, ребята, я зад собрал самоката, а перед пока у меня еще разобранный, я еще буду им заниматься. Вот вы видите, я прыгаю на нем. Тот скрип, который сейчас вы слышите, это скрип линолеума. Амортизаторы у нас не скрипят. Ну вот, ребята, собственно говоря, и все. Опыт получился на ура. Мне лично суперски понравилось то, что я сейчас сделал. Советую вам то же самое сделать, потому что, во-первых, амортизаторы мои смазки, они не будут скрипеть. Во-вторых, они в кожухе, они не будут оставлять после себя грязь и марать мою обувь и брюки. И в-третьих, они очень красиво смотрятся. Я, конечно же, подумаю еще, что нужно сделать с передними амортизаторами. Но пока на этом видео мое заканчивается. Кому моя идея понравилась, ставим лайки. Ну и, конечно, пишем комментарии, если есть какие-то вопросы, непонятки. Я обязательно вам все это подскажу, расскажу, поясню, если что-то упустил в этом видео. На этом у меня все. Пока.